Новинка от торговой марки Firebird, модель Opera. Топка комбинированная, стальной корпус, дверца чугунная. Стекло стоит немецкое, Schott Robox, выдерживает 660 градусов. Печка имеет удобную рейлинговую ручку и два замка с прижимным механизмом. Внутри ограничитель для дров, керамическая футировка и вместительный зольный ящик. Печь Opera имеет систему чистое стекло. Под дверцей расположены ручки для регулировки первичного и вторичного дожига. Модель Opera имеет удобную нишу для дров. Есть приток воздуха извне. Первая растопка. При первом обжиге происходит запекание краски. Печь Opera имеет облицовку песчаник с очень красивой текстурой. Дымоход можно подключить как сверху, так и сзади. Сейчас печка вышла на рабочий режим. Давайте посмотрим, как она реагирует на регулировочки.